Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми починаємо наш екскурс у світ метро Last Light. Як я вже говорив в своєму першому погляді на Resident Evil Revelations, я хочу зробити це проходження в режимі рейнджера, себто в суперхардкорному, прямо таки жопорозривальному режимі. Так як наші всі летсплеєри грають просто сюжетку. Крім того, що в мене буде сюжетка, вона буде ще досить таки наближена до реальності. Тобто, Будемо рахувати патрони і будемо, в общем, старатися пройти цю штуку в хардкорі. А я починаю нову гру. Круто. Доступность интерфейса. Прекрасно. О, а что это? Давайте попробуем просто рейнджер. <laughs> Там супер хардкор, я думаю, что... Шо... Все-таки это... А, я хочу перезаписать игру. Гамма коррекция. Чтобы было... после того, как YouTube пережимает видео, все равно все стоит темным. То танк. Черные появились позже. Со стороны ботанического сада. Черные. Огромные, на голову выше самого высокого человека создания из ночных кошмаров. Жуткие, как вывернутые наизнанку люди чудовища, рожденные, чтобы нас погубить. Молва приписывала им чудовищную силу и неестественную злобу. Говорили, что они голыми руками разрывают вооруженных людей. за... Это неправда. Правда страшней. Артемки поменял и голос. Это действительно Передній його голос мені подобався більше. Але цей, правда, молодий більше відповідає його у реальному віку. Ну що ж, давайте почнемо. Я ось тут недалеко раніше жив. Ну, до війни ще, на метро. Я один із всієї сім'ї Спасі. На роботу їхав. Звонити спробував, але куди там? Та це... Так. Что такое? Что бывает? И... -э -э и... Алло, братюни. А? А <плодил> алло, алло, алло. что-то гнать. Оп. Морок. Черный наслал на меня морок. Скотина, Алло, не-не, фу! Артём. Артем, просыпайся. Артем, это я, Хан. О, Хан. Кошмары. Неудивительно после всего пережитого. Послушай, Артем, я был на пепелище Улья Черных и видел там одного из них. Я сразу отправился к тебе. Это шанс, Артем. Шанс понять. Они ведь пытались установить с тобой контакт. Только с тобой. А ты навел на них ракеты. Хан, ты как здесь оказался? Ульман? Воден немедленно! Да-да, Ульман, сейчас. А, господи, Артём, Ульман, что с твоей головой? необходимо поговорить с черным. Я понимаю, что ты теперь в ордене и подчиняешься мельнику. Но надо убедить его отпустить тебя. Хан, я сказал на выход! Я доставлю вас к полковнику. Тут секретный объект, Хан. И тебе тут быть не положено. За мной. Собирайся, Артем. Я подожду у выхода из казармы. Пошли сказочник. Кстати, у меня был один знакомый курильщик. Последний год жизни он ел, пил и дышал через дырочку в горле. Ну ты кури, кури. Значит, 4A взяла за основу погану концовку метро 2033. О, собственно, вот и книжечка. Значить, якщо вони взяли погану концовку, собі це єдина концовка Роману, 1,20-33. О, портвішок. Um, значить, ми все таки ми, ми знищили чорних. Значить... І там ще хтось -та живий залишився. лишився. Не всі їх чорних ми. Нужно а э, еще. Братюня давай, давай. Ты посмотри на в тех двух а Неудивительно, что полковник приказал время, на что на это время. Жах. На так, давайте я трошки чуть-чуть тихише сделаю потому что, по-моему. Кричит воно до мы... сих сильно. Оружейка. Ну давайте. Внимание. Телефон, Телефонка! А пока... Спресним, брат! Давай, давай мне нямку! Итак, приступим. Прежде всего противогаз. Без противогаза на поверхности и шагу не ступишь. Одна пыль чего стоит. Фанит до сих пор. Так, хоть яйца запекай. Хорошо, брат, давай. Зараженные участки. Не забудь так, фильтры. Все. Конечно, противогаз смотрится и без них неплохо, но пользы от него тогда ноль. Так, аптечки. Что тут скажешь? Все, что нужно для выживания в изящной оранжевой упаковке. Вот аванс за этот месяц. Не забывай. О, патрошки. Зарплату мы получаем армейскими патронами. Конечно, ими можно стрелять. Бьют они больно, но лучше все же приберечь. Потом у любого торговца ты сможешь на них купить обычных патронов или нужное снаряжение. Хорошо, брат. Отлично. Теперь самое интересное. Пушки. Да, Выбирай, да, да. да. Дай. Дай. А? Ага. О. Разы, так. О, о. Макумат. С калашников, конечно. С калиматором. С Эй, Э, тихо, тихо. Не все, не все. Алло, алло, алло. Тихо, тихо. А, то есть стоп, мне всего два. Тогда револьвер, конечно. И тоже коллиматор и глушняк. Так. Угу. О. Хм. Прикольно. Так, давайте мне патроны. <coughs> То есть тут не церемония, это це не рассказывают, как стрелять. это, кстати, круто. Меньше геморроя. Да, Борщец. Можно борщеца похлебать. Дайте мне борщеца. Ша, борщеца дай. Не. Ладно. И что? Борщец и кашка. Мечта солдата. Будет большое собрание. Я иду, иду, я иду. Так, Леха, не слушай этого клоуна. Открывайте ворота! Да, меня это реально что-то с головой, не знаю. Е? Ты Ей? Лесницкого-то слыхал? Да. Ты о чем это? это? А ты... У ребят ты... из охранной лаборатории спроси. Че? Что? что он там уже натворил? Открываем. Вот, блин, я вот не помню по книжках Спарту. То есть я знаю, что как бы, ну, Полис был, там были бромины и Кшатрии. То есть это логично, то есть как бы, что мы Кшатрии. А Брамина это был библиотекарь а и хранитель знаний. древности клали все, что могло потребоваться им в загробной жизни. Оружие, украшения, колесницы, даже жены рабов. Такую гробницу мне этот бункер и напоминает. Заходь давай. Вы не мешай, чтобы я зашел. А сокровища, о которых ходят слухи, те самые загробные дары. Оружие множество, и коней гордых, И богатство несметны. Хотя может я что-нибудь запаметовал, конечно, то есть по своей... забывчивости. Но вроде как в книжках Спарта не фу не фигурувала ф... ни разу. То есть шоу Глуховского, что в его їх... його... проекте. Или вкрало. Кто? Хранилище там. Вроде химическое оружие. Хотя, черт его знает! Капец. Сейчас мне полковник Залесницкого в раскаленной арматуре, но загонит глубоко в душу. А я как на зло без вазелина. Треба было взять. Вазелин заходи. Ладно, пошли. Демок какой-то да. такой. Взять-то мы Д6 взяли, но сколько ждут выхода и входов? Целый город, тайники, бункеры. Что тут моему что дымок на Джифорсах, Aquin просчитывает, если красиво. Вроде как сядь, Хай. Ну ладно, я Особенно те, что красные, фашистов, людей выводить. Всех забираем сюда. Открывай! Герман, эти к мельнику в штаб, по вызову. Так точно. Проходите, а я, пожалуй, здесь подожду. Я к начальству сам. Потом. Без вас. Да чё, армятурину бы сейчас тебе при нас Ну ты бы посмеялась чё ты? Артём, я чувствую. Я просто уверен, что уничтожение черных худшая ошибка в истории человечества. Брат, хватит что, про не Что если мы с ними были просто несовместимы? Все, кроме тебя, Артем. Шах. Да, на твоей родной станции погибли люди. Хантер, лучший боец Ордена тоже. А ведь именно он говорит, что если мы не будем сражаться за жизнь, нас съедят. Это закон эволюции. Но в этот раз мы похоже поспешили начать сражение. Господи, брат, ты... Я, ты, можу, так что, Да ты может кэп по книжках там рассказываешь, что Дэвид бывало, что Черни да. вообще лапочки. Артём, ну Но... правильно забыли что. Взорвали, да, ибо нет Тогда, пожалуйста, покороче. Что он делали с людьми саду? спочатку я видел на Ботсаду? То есть одна тварь жива? К счастью, да. К счастью? На ДНХ. Как что за бред? Черные худшие из всех угроз, с какими сталкивался Орден. Полковник, Черный Эйн, он нам не угроза. У Артема дар. я думаю, он найдет с Черным общий язык. Отпустите его со мной. Хорошо. Артем, отправляйся с Ханом и найди Черного. С вами идет наш лучший снайпер. То, то, Она. то. Есть. Зачем снайпер? Женщина, ты снайпер, чтобы наверняка уничтожить Черного. Что? Что с твоим Да как вы взять его? Убийца, вы совершаете ту же ошибку. Нет, я выполняю свой долг. Вывести его. Ага. -а -а. Это твой последний шанс искупить вину. Вернить Минихана, виноватый. Плюнь на эти бредни, Артем. Похоже, черный уже успел покопаться у него в мозгах. Выполняйте задание и мигом назад. Скоро война. И ты мне будешь нужен. Стиль. Да, окей. Okay. Я воль мой фюрер. За ты, Давай за мной. Что? Женщина. Артем. Не злый Ты мне. уже ну, меня начинаешь злить. Черный тебя чувствует, так? Значит, ты сможешь его выманить. Но знай, Анна и правда лучший снайпер. Если черный тебя возьмет под контроль, у нее будет две цели. То есть я а же ей могу осторожно. сдохнуть, да? Скотина. Лесницкий оказался внедренным агентом. Ваша задача его... Что Это ты жуешь, женщина? Еще скажи, что веришь этому психопату Хану. Да. Мир с черными. Я в одном жалею, что не была тогда на телебашне, не наводила ракеты. Я дашь ты была тогда. Поганый... Скотина. Как ему же подобно? их к нам в метро, чтобы они забрались к нам в голову управлять Страх нами, Господи. как марионетками. Выходь! Это же все равно, что договариваться с дьяволом. Отойди от края платформы, подаем моторель. О, монорельс. Хочу, хочу. У. Что тут? О. Великий вагон, вагоны все один в хит. Червона дорожка. хорошо. Я хочу сюда. Еще иди в зад. Э? Да. Год назад, стоя на вершине телебашни, я видел, как ракеты падали на ботанический сад, обращая всех живых существ в пепел, плавя металл и стекло. Никто и ничто не могло выжить в этом аду. Но Хан. Нашел там черного. Теперь мой долг и моя миссия найти и уничтожить его. Хорошо. Давайте. Кей. Да, о, нет что? Пушка. Пушка. Э. Раньше все это было обычным делом, а сейчас о, монорельс э, кажется э, э. фантастикой. А? Прости, патроны, Наши заряды. Я не хочу стрелять. Не буду Рожима. знать, как им пользоваться. А внуки вообще будут думать, что это все боги создали. Прибыли. Это станция секретного метро 2. Туннели мы толком не изучили, нет времени. Я буду стрелять из пистолета. Все, вы тут не за этим. Ты что, святой элемент? Давай. Станция секретного метро 2. Жах просто. Я попробую подать напряжение, врубить свет. Пока пользуйтесь фонарями. Да, говно. Конечно. Женщина, да, выходит женщина. Это слай про хит. Вперед. Ну, осторожно, двери закрывают! Удачи, ребят. Примета нам сейчас кстати. Кстати, Артём. Вы с моим отцом тоже так давит на монархию. А кто твой отец, а? Ракеты на рассадник черных наводить. Хорошая примета. Мельник, что ли? Нормально получилось. Женщина, блин. Не. Шо, шо. Ладно, напряжение есть. Открывай ворота. Я держу проход. Держи, держи, женщина. Вот. справился. Я тут чуть-чуть с початку играл, поэтому я не буду дивуватися кучи трупов тут. Я в курсе. Тут все чисто. Трупы. Выдвигаемся. Так. Вверх. Так. По плану впереди вход в коллектор. По-моему. Это лут. Вот я знаю, что можно как-то. Эм... Подсказки. Эм... Эм... Иди вперед, я за тобой. Окей. Okay. Да ж ты страшно. <свят> Коллектор, Крыс. Ага. На... А что, а что у нас шутить. загорелось? <свят> <свят> Бензин. Господи. Зараза, вот это скорость. Чем я стреляю? А у тебя ничего, реакция. Нормально. Так, лестница. Осталось совсем чуть-чуть. И посмотрим, кролик ты. Или кто? Я, ну кролик. Надевай противоположный. А, точно, да, противогаз. как раз до конца этой миссии был играл. Задницу, кому нужна твоя задница, женщина? Повзи. Помоги-ка. в Москве. территорию. Ты же вроде не уязвим для их воздействия, так? А я простая девчонка, мне туда соваться нельзя. Теперь слушай внимательно. Ты идешь вперед, ищешь тварь. Думаю, раз они тебя так любили, еще черный тебя почерпнет события Старайся оставаться на виду. Я буду тебя прикрывать. Женщина, не Можешь на меня рассчитывать. Если вдруг у тебя дрогнет рука, я не подведу. Ладно, удачи. Блин, автобус. Прикольно. Продукты. Зелька! Зелька с продуктом. Станкин. Демон. Я сум, Твою мать! Так.

Влево. Там есть обход. всего два ладно mm -hmm. Mm -hmm. то есть про лут мне никто не подсказывает да окей теперь будет вообще супер атмосферная считаю что за три любителя ну, да. А, Давай. вот. Здорово. Сели, брат. Да, пишу. <связь> Я Послуж... знаю, что ты детеныш. За тобой. За ним, Вижу. Ты его, гаду. <связь> Господи, Влево направо вторая. Готов. Че двига, женщина. А ну иди сюда! Э! Иди сюда, курва. Фу. Да-да, погана концовка. Як вона є? Ну, до цього місця, собственно, я перший раз коли грав і дойшов. По-моему, это нет. Гутен Морген. Да, Гутен Морген я явно. Существо, ну шо ж. Я встретил на выжженных останках ботанического сада, выглядит как черный. И смогло проникнуть в мое сознание, доставая и вытряхивая из меня самое сокровенное. Но это был только детеныш. И я уверен, он меня узнал. Узнал и испугался и смог на какое-то время вывести меня из строя. Этого хватило, чтобы оказаться в плену. Ну что ж, Пропоную на этом закончить первую серию. Дякую за то, что смотрите. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Счастливо!